Ассаламу алейкум, здравствуйте, дорогие друзья. В Ташкенте отменили карантин, и мы соскучились по природе. Сегодня всей семьей хотим прогуляться на свежем воздухе. Держим путь в Сукок. Вот мы специально сюда пришли, но оказывается здесь карантин продолжается, все закрыто. Природа здесь очень красивая. Вот такой чайхана. Наверное, подготавливается к открытию после карантина. Еще ничего не готово. Теперь возвращаемся и зайдем по дороге в чайхану. Ну, в любую. И там посидим. Дорогие друзья, это фирменные лепешки этой чайханы. Это лепешка с луком, это просто лепешка, тандырная. Ана бисмиллахи рахмани рахим. Попробуем на вкус. Qani bolalar, oling. Попробуем. Boshlayvering, hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. А как сузмо? С луком? Это сузма. Вкусные лепешки. Да. Пробуйте.
после карантина все вкуснее. Да? Как-то мне вот так кажется. Дорогие друзья, вот джиз готов. Теперь будем пробовать на вкус. Давай. Сана. Qani, bismillahirrahmanirrahim. Qani, olaylik-chi. Чё, сочный. Сочный очень. И мощный. Anaqa uksuzli piyoz olib kelsa bo'lar-ku. Yo'l bo'ladi. Вкусно получилось. Приятного аппетита. Bir gapirmasdan ye endi. Qani qizim ol. Hasanboy ol o'g'lim.